Всем привет! Вот такой фокус-покус делаем. Заводится и глохнет, заводится и глохнет. Вот. В общем-то, видео про бензонасос. Видео про бензонасос, про то, что нету лючков на этих фордах. Лючок я вырезал. У меня уже 3 видео или 2 на канале есть. Вот он, лючок. Кстати, самый простой способ — это его высверлить. Высверлить, потом дырочки соединить. Вот, по-быстренькому, и все. Так что у меня здесь висит сейчас бензонасос. Я перебрал, поставил сам насос. Какой-то китайский патрон. Вот, почистил сеточку и т.д. и т.п. Но дело не в этом. А дело сейчас покажу в чем. Если дальше, кто не знает, здесь у нас есть кнопка аварийного отключения бензонасоса. Вот, через нее. Значит, реле бензонасоса управляется у нас минусом. Вот, минус подает ЭБУ. Значит, один из этих проводов идет на ЭБУ, второй идет на реле. Значит, ЭБУ управляет минусом реле, слаботочным сигналом. И дальше оно уже подает плюс на бензонасос. Вот. Реле и предохранитель у нас стоят у пассажира. Вот в этом блоке. Тут вот это вот реле посерединке. Маленькое прямоугольное. Это реле бензонасоса. И теперь смотрите, как ведет себя. Сейчас буду включать зажигание и пытаться заводить. Как ведет у нас сегодня себя бензонасос. Он отрабатывает запуск. При попытке завести все, питания нету. Вот, опять зажигание включаю, второй раз зажигание включаю, третий раз включаю зажигание. Видите, какая ерунда? Даже попытка, в момент запуска немножко погорело, а потом питание пропадает. Либо ЭБУ не видит, что мотор крутится, что пора уже. Что уже пора подавать на бензонасос питание. Вот, либо где-то контакт плохой и длительную нагрузку не выдерживает. Кстати, да, тут вот что-то позеленело сильно-сильно. Сейчас мы не знаю за эти провода. По схему не смотрел. Пока так все на это, по наитию. Что по наитию делается. Сейчас вот эти окислы зачищу и посмотрю на результат. Кстати, кнопку, да, кнопку я прозвонил. Все работает. Вот. Сейчас я, кстати, да, сейчас сюда еще повешу тестер. Посмотрю минус-то. Точно пропадает. Или может быть он просто плохой минус. Что релюшка не срабатывает, не выдерживает. Вот такие вот дела пока на данный момент. Кстати, вот прикол, я начал откручивать этот болт, а зажигание включено. Печка задула. То есть понятно, чьи это минуса. Это минуса печкины. О! Слышно, да? Что пропадает. Вот и печку заодно починим, бля. Заодно и печку. То есть есть минус, есть, не дует. Минуса нет, дует. Такие, блин, дела. Вот, друзья, полез я на пассажирскую сторону. Думаю, сейчас проводочку посмотрю, порожек скрою. Вот, кстати, про этот блок, да. Висит он на 2 крючках. Вот
Крючки, соответственно, на кузове, а здесь вот такие вот там полукрючки такие. И здесь вот на 90 градусов закрутки такие. Его можно вот вынуть, да, и здесь вот поставить. И что я увидел, когда порог снял? Вот эти вот проводочки я увидел. И уже мне почти ясно. А вам ясно? Почему, блядь, глохнет машина, не работает? Сейчас будем до конца это вынимать. Ну, и что я тут увидел? Что вам это напоминает что-нибудь? Сейчас мы откроем, посмотрим, что она размыкает. Тут масса еще дополнительная. Такая вот у нас. Вот это, кстати. Сейчас будем все нештатное вырезать. Ну и чё, вот он, ёптать. Пожалуйста. Вот эта хренотень размыкает бензонасос. Сейчас поближе покажу. Поближе. Вот это сейчас откроем, покажем. Минус, плюс. Тут ёлопал это. От чего-то торчит. Чего-то торчит. Иди сюда. Так, вот такая вот у нас тут история. Это у нас какой-то Starline. Так, не орем, идет видеосъемка. И я нашел причину. Так, и вот он размыкает, пожалуйста. Зеленой, желтой полосой, зеленой, желтой полосой. Питание не дает он. Не ругайся, а то запикивает долго. Что? Запикивает долго. Вот он, зеленой, желтой полосой. Плюс на бензонасос. Ну, короче, до конца не отключил. Только плюсик соединил. Сейчас посмотрим, как ведет себя. Не отвалилось у нас от бензонасоса. Так. Так, все работает. Заводим. Все постоянно горит. И тачка работает, заработала. В общем-то, друзья, 50%, даже больше 50%. Не часто приезжаются с неисправностью бензонасоса. Ну ладно, так скажем, больше половины случаев это сигналка виновата. Вот, херово установленная. А здесь вот получается, эту машину недавно купили. И вообще не знали, что здесь. Вот, посмотрите, на ключах ни хера нету, блядь. Ключи одни.
Что тут? Есть там сигналка? Нету. Только номер какой-то тут. Может быть, это номер машины. Я уже думал, видео-то будет интересное. Ну, хотя оно тоже интересное. Я показал, где что находится, например. Вот. Может быть, я думал, придется в мозги лезть, открыть, там дорожку запаять или еще что-нибудь. Ну, в общем-то, найти, да, не колхозить. В общем-то, вот так, на этом все. Машина заработала. Заработала. Арбайтон. Все заработало. Друзья, на этом всем пока. Чтобы ваши машины не ломались, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, общаемся в комментариях. Удачи!